я не умею по-латышски, я учился в университете, но не доучился. Первый раз я встречаюсь с латышскими поэтами, их не знаю. Я, например, в 60-м году, 70-м, 80-м году всех знал. Я вот в руках держу две книжки. Это книжка Ойрова Сетиса, Онсавимас Элпа, которую я переводил, которая вышла в 76-м году. И в 77-м году вышла на латышском языке «Пазимес Упес», «Поживидес Упес». В переводе Ойрова Сетиса, Вии Бридаки и конечно, Дайвявотини. Ну, что особенно Дайвявотини, что она столько сделала, и тогда была, это для моего поколения, какой-то медовый месяц отношений. Мы друг к другу ехали, у вас была эта дубль, так мы там вечно сидели. Ну, и так далее. Ну, я теперь почитаю два стихотворения Ойрова Сетиса, одна работа, Китая. Тик, тик и бел оболей, крис и вистанча жовля, ожвельги туи соли, кур нубега келей. Тик виш мишко паликс, дебесели скаботи, не скубеки шважоти, дар гива обелис. Тик верже та молда, кровья с гисломис римста, швейжес гимста и миршта, висада, висада. Тик палаук ту и вел, не то вел, как бьёчев, арновею свирочев, не то дел, не то дел, тик то дел, как люкшел, туман аудрими кровья, и аж гимсту шнаую, и вель бирти рощуас. Тик не тарким суде, тик не швельки витоли, тик велки сижоля, оболись ли жвежде. И добар аж посвятисю либо, аж порашу, как дорога сагит либо. Аж рашу либо. Грите йо йодинес, бус грите, бус нас либо. Ир дар вена маша ширдис, усилега сотемося. Ir tik nėlės šiurkščia ranka tu jonvabalio. Jis užges. Ir jį paleis į paparčius, į baltąjį vidurnaktį. Ir nebučiuota, nėlėsta, gerė lengvai vėl atsidus. Ir dar viena maža širdis bliksėti jiems su temuose. Ir tik nėlės šiurkščia ranka tu jonvabalio. Jis užges. Nu, ir aš norėčiau dar pagerbti Dainavotinę ir paskaityti labai trumpą tokį eilėraštį. Lietuvai, Dainavotinė, dviejų pasmelių. Ji tikrai, Lietuva, tau ačiū už didžiausią dovaną, už duoną duotą draugui. Neslėpi nei rūpeščių, nei čiauksmo, visko daliesi duonos raugo, šventas man šis kvapas tavo duonos. Prieš atkasdama bučiuoju rietę ir ant lūpų geras žemės skonis, tartum tavo atminimas lieka. Nu ir po to pačiutaju svajo dvasį katvarėlį, takoje atkritojo pismo Dainavotinė. Знаете, как мы не поделились в море, да? Я тут в этом стихотворении немножко такой перевод делал, такой примитивный. Я, ну, хочу, давай поделим небо. Вот так. От вырочки с Дайной Аводиней. Кол того,
Ir mano šalies diplomatai niekaip nepasidalina jūros, imkim mūsų poetai ir pasidalinkime dangų. Kai pavasarį virš savo guozėjų pamatysi gervių trikampį, išgirsi jų klyksmą, žinok, tai aš siunčiu tau oro paštu širdingiausius linkėjimus iš Ventės rago. Pasidalinkim dangų. Jis toks didelis, jo visiems pakaks. O žemę mūsų seniai jau pasidalinome. Aš tau atidariau visą Lietuvą, o tu man visą Latviją. Ačiū.